Под ваши аплодисменты! К сожалению, друг не выдержал, не выдержала душа поэта такого долгого сидения. Поэтому начну со стиха, посвященного поэтессе. Она у меня ассоциируется с осенью. Почему? Потому что бывает осень жизни. Давно я вспоминала имя девчонки маленькой одной. По детству помню, что из Крыма. Какой, казалось мне, родной пронзал напором ее голос. Она умела говорить. Потели руки, даже голос хотел поэзии спеть. Души тончайший век короткий. Увы, но стал тернистым путь. Во все газеты телесводки прошел призыв народ забудь. Губить себя не перестала, судьба взялась исправно бить. Ее лет в 27 не стало, быть может, не хотела жить. Давно я вспоминала имя девчонки маленькой одной. По детству помню, что из Крыма. Какой же стала мне родной поэзии дитя ты, Ника. Как жаль, что рано так ушла к тебе без творческого Ника. Сама известность подошла той ласковой с оскалом теткой. Пронзила взрослость глубина. И с не по-детски речью четкой встречайте, Ника Турбина. Следующий тоже будет посвящение. К сожалению, 24 года, 27 лет – это какой-то рубеж. Человек либо может пережить, либо он заканчивает свое существование здесь, на Земле. 4 сентября было бы 50 лет Янке Станиславне Дягилевой. Она ушла в 24 года. У меня и будет ей посвящение. Это сибирская рок-музыкант, андеграундная. На чем ты играешь в раю? А Нюркину песню поешь ли? Взяла ли в рай гитару свою, чтоб слышались девичьи вопли? И есть ли там боль? Есть ли память? Или рай как условное место, чтоб ближних при жизни не ранить? Добро изливать повсеместно, чтоб было потом, чтоб куда? Душа устремлялась из тела, смерть как ни крути, все ж беда. Тебе же с того, что за дело? Эх, девонька, дева, девчонка, зачем ты с обрыва шагнула? Легко так, как будто ручонкой по струнам гитарным скользнула. На чем ты играешь в раю? Тебе не играть звездам ранка. А Нюркину песню поют. Живи в своей музыке, Янка. Опять да, ты говоришь. В августе не стало 31 числа Марины Ивановны Цветаевой. И я сейчас прочитаю ее стихотворение. Кто создан из камня, кто создан из глины, а я серебрюсь и сверкаю. Мне дело измена, мне имя Марина, я бренная пена морская. Кто создан из глины, кто создан из плоти, тем гроб и надгробные плиты. В купели морской крещена и в полете своем непрестанно разбита. Сквозь каждое сердце, сквозь каждые сети пробьется мое своеволье. Меня, видишь, кудри беспутные эти, земною не сделаешь солью. Дробясь о гранитные ваши колена, я с каждой волной воскресаю. Морская я пена, веселая пена, высокая пена морская. Я чуть-чуть запуталась, я думаю, меня простите. Спасибо. Простите. Следующее стихотворение посвящено любви. Он не любит тебя, и ты тоже может в землю втоптать. Знаешь, может, все кружит карусель марки водка. Это пот, не кобель, идиотка. Ни мечты о тебе утром спальным, ни желание лобзаться за шторой. Обожженная взглядом нахальным, вознесись над своей мнимой флорой.
позабуду. Глаголь словно мантру. Улыбнись, глядя в зеркало слепо. Куклу Вуду укрась белым бантом. Ты сегодня блестяще нелепо. Спасибо. Анастасия Гросс. Вы ее услышите чуть позже. Спасибо. И Анга Германовна это была. Ну что ж, сейчас на эту сцену подвал.